a Dios. Лучше занимаю, я жизнь нахожу. Повесь я бросила малюсенький синят. Но только все коти из этих малышав. Отличая богами, любимца был один. И вот тогда же ветер приехал на сын. Стал только задачи, я от усобли. А сына, сына Бублика, что нет таких идей. Я вижу и пушистый, судной и веселой. И что не важно, важно, водитаться на мой. Мой папа удивился, понюхал, порычал, но все-таки смирился. И сына он признал, начал сейчас создание, а теперь за мной живет. Ванч, проныры, проныры, обормот, поясницу спокойно спает, тоже не дай. За хвост не кусает и лезет прямо в рот. А ну давай спасем Гугл. Ты такой, мистер Губал. А ну давай спросим Гугл. Я публик, я бандит, а сын. А ну давай, спросим Гугал. А ты такой, мистер Губал. А ну давай, спросим Гугал. Я публик, бандит, а сын. Веду себя прилично, обои не грожу. Зато бывает уже. Накакали внизу, пока не разобрался, что у меня живет. Но как сказал мой папа, они снимают бок. Отмычки отогнать. Паскалицы. Отмычки отогнать. Паскалицы немного. Короче, воспитать. А тут манеры у сына моего. Команды их поднят, не знают ничего. Вот миски не пускают. Мясо не дает. Это же девушка кажет. Пока он кашу жрет, папаха мой задюга. И скопом до еды. Попроще тоже сзади подать ему воды. Ой, ты совсем Бублик, ты совсем офигел. Я сын тебе Тюба. Породы хашки я. Снимаешь передачу. А нет, да буги я. Я скоро стану модным и круче, чем отец. Запомните, я Бублик, кумир здесь сидит. Я батьку с Была. Была. Это я ножом тогда пилил. Истина. Это я выдал. Выйти на заказчицу на тех. Это плата за убийство акулы. Вкусная ты дочь. Нет, я не нанимала никого на убийство. И папу я не платила. Фу, Белла.